Так, а ну, я снимаю, прыгай через костер. Папа, Да. ты проснешься? А ну давай, не ссы. Ладно, сейчас. И я! Та. Молодец! Ура! Ура! Ну, а ну мама прыгай через костер. Давайте, прыгайте через маленький костер. Диви, мама раз прыгнула. Прыгай. Прыгай быстрее, а то потухне. О, так, и я тоже на фоне костра сейчас. Это у нас весенние полевые работы. Фу, осенние полевые работы.